Привет, ребятульки. Ребята, короче, у нас тут я зашла в свою игру, и тут у меня, короче, прямо какой-то нереальный. Вот у меня вся вот я только есть. Тут появились вот эти вот твари. Вот это, вот это. Как вообще? Я просто, смотрите, захожу. Нажимаю. Там наиграть. И я вообще в какой-то жопе ощущаюсь. Вообще внизу. Не знаю, почему. Как это происходит? Сейчас меня убьют. Лис. Я не знаю, кем. Вот. Убивай меня на здоровье. У меня вот тут аж появляется. Убивай. Хотя у меня здоровье ничего не делает. Это очень странно. Я даже не знаю, как это произошло. Вот, еще один появился. Появились? Я не знаю. Про них даже играть нельзя. Они даже, смотрите, сейчас покажу. Они за мной не следуют. Вот, только они. Стой. Это зря. А вот эти, они стоят. Стоят. Они стоят, но я не понимаю, почему. Не просто вот так делают. Я потом там вам сейчас кое-что покажу. Так, я только вот сейчас еще раз так делаю. Почему их много? What the fuck? Вы вот это видите? Вот эти. Как? Его тут не было. Да, их стало много. Кстати, напишите вот мне, какой бы мне скин выбрать. Просто сделайте, у кого есть доксимны, кстати, напишите в комментариях. И какой мне скин выбрать. Просто скажите номер из этих вот. Я пока что я буду ходить с таким. Ну, всем пока и до встречи.